Всем привет. В общем, суть проблемы. Ездил себе спокойно, никого не трогал. Начало что-то под капотом стучать. Обсмотрел все. Подушки, бачки, чтобы закреплены были, запаску. Все равно стук не уходил. Уже сломал себе голову, что это. А собака зарыта вот. Банальная проблема в том, что резинка высохла и уже ни хрена не держит. Вот пока на первое время можно вот так вот как-то из ситуации выйти, потом резинку поменять. Может кому-то пригодится.